Сегодня в работе нашего мероприятия принимают участие организованная прокуратура района Бабаев Духтел Гамидович и начальник управления соцзащиты населения Бремов Джавидин Бремович. Мероприятие посвящено Международному дню борьбы с коррупцией, которое утверждено Генеральной Ассамблеей ООН. Международный день борьбы с коррупцией, он назначен на 9 декабря и ежегодно всеми странами, которые входят в состав ООН, отмечается. Поэтому мы посчитали нужным, что наибольший кадровым в составе коллектив является как раз-таки учреждение в социальной сфере, комплексный центр социального обслуживания населения и управление социального обслуживания населения. Соответственно, решили это мероприятие провести и организовать вместе с вами. Заодно, учитывая, что такие встречи у нас редки, мы обсудим проблемы в вашей работе, если они таковые имеются, ответим на имеющиеся у вас вопросы, в том числе на соответствие вашей работы действующему законодательству, если есть у вас какие-то предложения по изменению в этом плане ваших регламентов, должностных инструкций, все это рассмотрим и соответствующее решение по итогам примем. Согласно регламенту, значит, по первому вопросу мы посвятим, как я указал, дню борьбы с коррупцией. Дальше мы в определенной степени затронем непосредственно вашу работу, связанную с обслуживанием населения, в том числе посвященные мероприятия. Предыдущий день, это 3 у нас декабря, прошел Международный день инвалидов. Соответственно, какие мероприятия, какой части, качество, количество оказываемых социальных услуг для этой категории населения. Валентин Касимович, помощник прокурора Валентин Касимович, по первому вопросу, посвященному Дню борьбы с коррупцией. Уважаемые присутствующие, приглашенные, и, как говорится, здесь костяк социальной службы, которая оказывается на местах свою реальную помощь гражданам немощным, гражданам, нуждающимся в вашей помощи, так как все, которые более-менее здоровые, которые умеют участвовать в трудовой деятельности, в части того, что по борьбе с международной коррупцией, который провозглашен Генеральной Ассамблеей ООН, который отмечается ежегодно 9 декабря, хочу сказать, что этот день во всех странах отмечается как День борьбы с коррупцией. Потому что это зло постоянно преследует нас в наших начинаниях, в наших добрых делах, потому что это, как говорится, она как раковая опухоль не уходит из нашего общества, что она нам мешает работать. Что, вот, как говорится, для этого даже весь мир встал против этой заразы, называется коррупция. Коррупция, она в разных обличиях, она постоянно меняется, то в подарках, то в каких-то определенных вознаграждениях за те или иные решения должностных лиц, чтобы они могли оказать соответствующую помощь другому человеку за определенную плату. Это основная боль, как говорится, общества. В этот день, в 2003 был открыт для подписания конвенции ООН против коррупции. Вот, документ обязывает подписавшего государство объявить уголовным преследованием взятки, хищения бюджетных средств и отмывания коррупционных доходов. Согласно одному из положений конвенции, необходимо возвращать средства в ту страну, откуда они поступили в результате коррупции. Уважаемые социальные работники, на вас определенные обязанности возложены государством, чтобы вы оказали соответствующую социальную помощь нуждающим гражданам.
Вместе с тем, в данном деле ваше участие непосредственно, так как эти граждане нуждаются в вас и вашей помощи, и постоянно должны быть учитывать их интересы, и не просто так посетить, например, нуждающегося гражданина, но его выслушать его проблемы и ему помочь обратиться в ту или иную организацию для решения своих социальных вопросов. А какая роль наша в этой деятельности? Я могу кратко изложить так. Мы, как координирующие, на нас возложены обязанности по координации правоохранительных органов по борьбе с коррупцией. И в своей работе мы руководствуемся федеральным законом от 25.12.2008 года, номер 273 федеральный закон о противодействии коррупции, а также указом президента Российской Федерации, приказами Генерального прокурора Российской Федерации и иными нормативно-правовыми актами. Большое, Андрей Александрович. Все? Да. Есть вопросы, Андрей Александрович? Присаживайтесь, спасибо. В докладе Исмаила не зря были затронуты вопросы, связанные с нормативно-правовыми актами, законодательством. В текущей работе в течение года нам огромное количество НПА протестуется, которые содержат коррупциогенные факторы. Мы это по смыслу закона выявляем, на соответствие федеральному и республиканскому законодательству, соответственно, приводим по требованиям прокуратуры в нужное русло и в соответствии с требованиями действующего законодательства. НПА, они, нормативно-правовые акты, принимаются законодательным органом, при этом правовые коллизии и недостатки при его применении на практике, они, соответственно, выявляются при непосредственном их применении и использовании. К чему это говорится? Что вот вы сегодня здесь сидящие обслуживаете огромное количество населения района. Вот только подопечных комплексного центра социального обслуживания населения более 1000 человек. Соответственно, вопрос коррупции не только в ваших действиях здесь имеется в виду, рассматривается или со стороны работников или руководства, а вопросы, связанные с вашими подопечными, где они сталкиваются с этими проблемами, порогами, препятствиями для решения своих вопросов. Ведь многие видят, что вот махают рукой, что не добьемся, не получится, там все коррумпированы, нам приходится, это, к сожалению, зачастую слышать, так как люди не получают достаточно нужной информации в этом плане. Поэтому, во-первых, для этого вам самим нужно быть подготовленными, чтобы правильно объяснить людям, а не соглашаться с такими домыслами, так скажем. Вот. И доводить их в такой степени, чтобы было доступно, чтобы восстановить доверие, в первую очередь, органам исполнительной власти и правоохранительному блоку в целом. Поэтому над этим, пожалуйста, работайте, это ничего сложного нет, вы и так на дому эту работу проводите свою социальную, и так встречаетесь с этими людьми. Управление социальной защиты населения сколько у вас на учете? Более 20 тысяч, по-моему, всех категорий лиц. Поэтому вот при непосредственном приеме эти все вопросы в 2 словах можно поднимать перед каждым. В текущем году мы огромное количество должностных регламентов в многих учреждениях привели в соответствие. То же самое исключили там моменты, которые могли бы влиять на иметь коррупциогенный фактор. В частности, одной из позиций, которые по требованию прокуратуры были введены во многие регламенты, должностные обязанности, необходимость сообщения своему руководителю и правоохранительные органы о всех случаях обращения к вам с коррупционными предложениями. Поэтому это вы учитываете, это в связи с внесенными изменениями в трудовое законодательство будет одним из оснований для увольнения в связи с утратой доверия, если будет установлено, что к вам обращались, а вы не доложили. Соответственно, этот момент скрыли. Это закреплено и в ваших регламентах, и в Трудовом кодексе это дает основание, поэтому это учитывайте, пожалуйста.
поводу очередной доклад от КЦСО. У нас замдиректор, да? Ярахмедов Марат Ильич. Противодействию коррупции. В ГБУ КЦСО Сельмастарский район разработаны и принимаются все меры по снижению коррупционных рисков. В соответствии со статьей 13.3 Федерального закона от 25.12.2008 года номер 273 ФЗ о противодействии коррупции определены ответственные лица за реализацию антикоррупционной политики ГБУ КЦСО. Директор, заместитель директора, председатель Государственного комитета, главный бухгалтер. Приказом ГБУ утверждена антикоррупционная политика. Кроме того, в соответствии с данным приказом разработан и утвержден план антикоррупционных мероприятий на 2018 год, состав комиссии по противодействию коррупции, план работы комиссии установлен, также специализированный ящик для обращений граждан по вопросам коррупции. Специализированный ящик для обращений по вопросам коррупции установлен на входе в административное здание в легко доступном гражданам месте. Выемка письменных обращений граждан производится членами рабочей группы антикоррупционного комитета Министерства труда и оформляется актом выемки. Согласно плану мероприятий по противодействию коррупции на 18-19 целях предотвращения коррупционных ситуаций проводится следующее. Осуществляется контроль за выполнением стандартов и процедур, направленных на обеспечение добросовестной работы всех работников учреждений. Усилился персональная ответственность всех работников. На постоянной основе организована информационно-разъяснительная работа среди работников. Руководителем учреждения осуществляется информационное взаимодействие с подразделением правоохранительных органов, занимающихся вопросом противодействия коррупции. Предусмотрено рассмотрение соответствия действующего законодательства обращений граждан. Директором, заместителем, заведующим отделением осуществляется постоянный контроль за исполнением кодекса этики и служебного поведения работников ГБУ КЦСО Сельмастарского района. И за первые полугодие имеется полный отчет о работе по противодействию коррупции 2018 года. Уважаемые друзья, уважаемый президиум, сегодня я очень рад, что такое мероприятие важное, в частности для оказания услуг социальных, медицинских и других видов услуг, связано с оказанием нашему населению, проводится у нас администрация в таком уютном зале, который мы отремонтировали в этом году. Это мероприятие по противодействию коррупции проводится под прокуратурой района, прокурором района уважаемым Фархат Замидиновичем и совместно с социальным блоком, руководителем КЦСО Бабаевым Абдулфитахом Султангамидовичем. Конечно, хочу сказать, что более 100 человек работает в социальной сфере в нашем районе, оказывают социальные услуги нашему населению. В частности, по этой Фархат Замидинович жалобы администрации не поступают. Видно, что молодой коллектив, трудоспособный, оказывает нашим старшим, пожилым людям вовремя свои социальные услуги. Перейдем к второму вопросу по регламенту нашего сегодняшнего мероприятия. Это Международный день инвалидов. Международный день инвалидов был установлен, напомню, 3 декабря Генеральной Ассамблеей Организации Объединенных Наций в 1992 году. Также эта организация призвала государства, которые входят в ООН, проводить всевозможные мероприятия для того, чтобы способствовать интеграции инвалидов в общественную жизнь. У нас тоже в этом свете это мероприятие как раз таки было организовано, определенную лепту свою собираемся внести, связано с этим днем. Праздник, в первую очередь, направлен на привлечение внимания людей к проблемам инвалидов, на преимущество от участия этих людей в социальной, политической, экономической и культурной жизни, защиту их прав и достоинства. На сегодняшний день, по скромным подсчетам в нашей стране, в общем данным статистики, насчитывается более 13 миллионов людей с ограниченными возможностями. Это очень большая цифра, порядка 9% всего населения, средний показатель. Соответственно, этот показатель по нашему району не меньше по средней статистике. В последнее время внимание уделяется как улучшению качества жизни инвалидов, так и их медико-социальной защите. Поэтому в этом плане наиболее актуален
этот день непосредственно в вашей работе. И вот из года в год необходимо не меньше, чем остальные праздники, которые с вашим участием проводятся на территории района, отдать должное внимание в этот день наряду и с Днем престарелых граждан, которые мы в октябре отметили. За все время существования ООН постоянно занимался проблемой инвалидов, стремясь всеми способами улучшить положение этих людей. В 1975 году принят документ, в котором были установлены нормы, обеспечивающие людям равный доступ к получению услуг, вне зависимости от физического здоровья. Наиболее значимым результатом этой работы было принятие стандарта обеспечения равных возможностей для людей с инвалидностью. В 2006 году была принята Конвенция о правах инвалидов, и если все ранее принятые документы носили исключительно рекомендательный характер, то в этот раз все страны, которые входят в ООН, они взяли на себя обязательства по выполнению изложенных там положений. И в нашей стране, соответственно, это активно проводится, мероприятия, направленные на исполнение этих взятых на себя обязательств. Численность людей, имеющих инвалидность, как в стране, так и в нашем районе постоянно растет. Это, к сожалению, связано не только со старением населения, хотя это главная причина, но тем не менее, но и определенным успехом медицины. В настоящее время удается сохранять жизнь людям, которые ранее непременно погибли бы, связанные вот с медицинским вмешательством. А сейчас, благодаря применению новых медицинских технологий, они могут жить, хотя и с некоторыми ограничениями в физических возможностях. Но если есть эти ограничения, наша с вами задача просто хотя бы облегчить жизнь этих людей, невзирая на эти недостатки физические. Важно, чтобы инвалиды имели возможность общаться не только с родственниками, людьми со схожими проблемами, но и жить полноценной жизнью в обществе, получить образование, найти работу, иметь возможность самостоятельно передвигаться по городу, району. Поэтому основной целью создания праздника является привлечение внимания здоровой части населения, общества к проблемам инвалидов, подчеркивание необходимости проведения постоянной работы, направленной на привлечение людей с ограниченными возможностями к общественной, социальной, культурной, экономической жизни. Проблем, конечно же, у инвалидов на сегодняшний день немало. Мы вот сами увидите, все реже видим на улицах, ну, как минимум нашего района или районного центра, людей с ограниченными возможностями. Почему? Потому что вот недостаточные условия созданы им в этом плане, надо это признать, хотя из года в год принимаются меры, и вот там и пандусами многие общественные учреждения обустроены, устанавливаются, чтобы удобнее было передвигаться на средствах передвижения. Но тем не менее в общество мало выходят инвалиды, где-то значит не дорабатываем с вами. День инвалидов для того и был создан, чтобы люди напомнили и вспомнили о тех, кому так приходится сложно из-за проблем со здоровьем. Не стоит думать, что все зависит только от властей. Любой человек может нести свой вклад в общее дело поддержки инвалидов. И пусть этот вклад будет совсем небольшим, но если каждый свою посильную лепту людям с ограниченными возможностями несет, будет легче этой категории лиц существовать в обществе. Иногда даже элементарно простая улыбка либо дружеское приветствие для этих людей могут сделать намного больше, чем счастливее, чем там какое-то медицинское вмешательство или любая социальная услуга. Основной проблемой инвалидов, как и психологи, и как специалисты указывают, это недостаток общения. Поэтому вы непосредственно, люди закрепленными за людьми престарелого возраста и немощными, и за инвалидами, необходимо побольше внимания уделять и все-таки работу в целом, если на то взять, внимание взять и проводить дружелюбные беседы на актуальные бытовые темы, выслушать. Поэтому, товарищ Бабаев, вам предложение, чтобы мы ранее не замечали, чтобы вот в СМИ вы освещали мероприятия, проведенные в День инвалидов, активизируйте в этом плане работу
побольше доводите до населения, пока не доводится, складывается впечатление, что эта работа вовсе не проводится. А как мы знаем, что изнутри, естественно, эта работа есть, может быть, в определенной степени не столь достаточно, как хотелось бы, но тем не менее доводить до людей, может быть, какие-то инициативы для участия в этой работе поступят, какие-то предложения поступят, которые мы и вы в том числе отработаете и доведете в нужном формате для населения и конкретно, в частности, для этой категории людей. Давайте, если что, добавить в таком составе, формате, мы, конечно, очень редко встречаемся, практически первый раз. Я надеюсь, что мы продолжим эту работу, пользуясь вот такой площадкой. Вот есть возможность высказаться и руководителям в этом части. Владимир Бремович, если есть что сказать, пожалуйста. Уважаемые коллеги, вот раз вопрос сегодня поднялся по вопросу предоставления мер поддержки по оплате коммунальных услуг нашим отдельным категориям граждан, действительно, после внесения изменений в наши нормативные правовые акты, постановление правительства, это 2016 года, имеются вот такие недовольства среди населения, потому что вот нашим отдельным категориям граждан, вот именно вот инвалидам, начиная с 2016 года, приходится ежегодно предоставить определенные документы, то есть отчитаться по внесенным расходам по оплате коммунальных услуг и предоставить справки ежегодно до 1 декабря по тем направлениям, где у них нет задолженности по газу, по электроэнергии и по другим коммунальным услугам. Конечно, это на сегодняшний день не маленькая работа именно для наших специалистов в первую очередь, а так то, что народ приходит ежегодно вот с этими документами, потому что они получают, как бы сказать, мизерные эти выплаты, и приходится одновременно приехать, отчитаться, чтобы получить эти копейки вот с далеких населенных пунктов, и приходится стоять в очередях наших поставщиков коммунальных услуг и одновременно зайти к нам и посчитать за весь период, что получили и сколько им предстоит оплатить, чтобы дальше продолжать получить. Вот имеются на самом деле такие вопросы. Я знаю, что на сегодняшний день ситуация такая, что вот 12 тысяч человек, которые получают по оплате коммунальных услуг денежные выплаты, многие обращаются в органы прокуратуры, обращаются в другие службы, потому что народ на самом деле недоволен вот, с внесенными изменениями и в 2016 году, и в 2018 году. Поэтому по этому вопросу как бы хотел вот, попросить, раз мы в таком формате все собрались, чтобы мы, органы социальной защиты, наши социальные работники, чтобы мы все подключились к данным вопросам, потому что есть вот такие отдельные категории, которые вот тяжело передвигаются, не могут приехать вот, у нас районные центры, поэтому как-то максимально, чтобы оказали содействие по предоставлению вот определенных документов. Спасибо, Владимир Бремович. Действительно важная информация в силу того, что мы наблюдаем большое скопление людей в период установления тех приема документов, установления доплат, поэтому нужно активное участие в этом принимать, естественно, чтобы документы своевременно доходили до адресатов. Вам всем спасибо. Всего хорошего.